Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Partbox. Ну вот и вступил я в клуб владельцев вот этого резинового колечка. Как вы видите, колечко задубевшее, плоское, и при малейшем попытке его деформировать, оно ломается. Как вы поняли, я заменил уплотнительное кольцо масляного насоса. Для тех, кто не понял, первый раз тут что за шухер на канале, это у меня машина Mitsubishi Lancer 1.6 2006 года. Пробег 9 Lancer. Бензин, коробка механика. Пробег на сегодняшний день 245 тысяч. Я ее покупал в 2013 году с пробегом 150 тысяч. Ну вот примерно 100 тысяч я уже на ней наездил. И началась проблема, что двигатель в масле. Причем столько, что масло начало капать на выпускной коллектор, вонять, все это небезопасно. И пришло время вопросом этим заняться. Я, конечно, понимаю, что канал у нас про запчасти, что у нас канал не про ремонт, не про то, как я делаю сам всякие штуки, и об этом все снимаю видео, восстанавливаю там какие-то вещи и так далее. Канал не об этом. В эти моменты, когда я начинаю чинить свою машину, я становлюсь из продавца автозапчастей, я превращаюсь в покупателя автозапчастей. И из ремонтника, который ремонтирует иногда свою машину, я превращаюсь в клиента, который на 4 костях подползает к мастеру в сервис и заискивающе смотрит на него с просьбой там устранить какую-то неисправность. В общем, все как происходит так же, как рассказываете вы, когда мне звоните и делитесь своими проблемами, что у вас происходит. Я оказываюсь вот точно по эту же сторону, так сказать, погружаюсь в среду. Рождается народная мудрость, ну и сам я набиваю шишки. Ну, а вы знаете, что забитого 2 небитых дают. Так вот, с моей машинкой началась вот эта течь масла. И я не то, чтобы я там золотые руки мастера и всякое такое. И я понимаю, что мастер лучше сделать эту работу в сервисе. Где лучше починить машину? У хорошего мастера или самому? У хорошего мастера. Это примерно как болезнь вылечить. У хорошего доктора или вылечить ее самому? Ну, конечно, у хорошего доктора, в хорошей больнице. Но ведь дилемма не такая, что у хорошего доктора или самому, а у хорошего доктора, у плохого доктора или самому. И вот чинить машину у плохого мастера или лечиться у плохого доктора выходит потом себе дороже. Дороже вообще не чинить или чинить и лечиться самому. Вот такая примерная история. И каждый раз, наступая на эти грабли, я делаю совершенно честную попытку найти мастера и починиться без всяких там задранных носов, починиться, как все нормальные люди в сервисе. Я спрашиваю рекомендации, нахожу сервис, спрашиваю цену примерно, если она, ну плюс-минус, если она меня устраивает, я никогда не торгуюсь, не сбиваю цену, не предъявляю каких-то претензий. Я получил сделанную машину, заплатил деньги. Я думаю, с точки зрения сервиса, это нормальный клиент. Поскольку кандидаты для течи масла – это масляная крышка, масляный поддон, передний сальник коленвала и где-то там под защитой ремня ГРМ, и уже где-то был интервал замены ремня ГРМ, значит, я попросил поменять ГРМ, помпу, клапанную крышку. И при этом всем заменить передний сальник коленвала, раз уже туда лезем, и посмотреть, нет ли течи вокруг. Вот, что первый сервис и сделал. В итоге прокладка клапанной крышки протекла сразу. Вот, а течь как была, так и осталась. После того, как я сам поменял прокладку клапанной крышки, я поехал ко второму мастеру, чтобы он снял ГРМ и посмотрел, нет ли течи из-под масла насоса. Он говорит, что он снял и посмотрел, и заверил меня, что течи там нет. Но оно капает, понимаете, оно же оттуда сочится. В итоге было принято решение лезть туда самому. Я все-таки надеялся, что это прокладка поддона, и подумал так, что если мне повезет, понимаете, в этом, поскольку я не мастер, как я уже сказал, там золотые руки и все такое, большая часть успеха все-таки это везение.
залезть без опыта на улице и ничего не накосячить, это все-таки должно быть какое-то везение. А вы, наверное, знаете, что бывают такие моменты, когда ветер дует вовсе не в твои паруса. И вообще вот как-то просто тупо все ломается. И вот у меня тоже, знаете, какой-то такой период. Вот ни с того ни с сего сломалась веб-камера. Ничего не, просто перестала показывать и все. Поломался масляный щуп. Пластмасса уже настолько деградировала, что эта ручка взяла и отломалась. Больше всего я боялся обрезать болт передний, чтобы обрезала передний болт коленвала. Я его уже когда-то один раз откручивал. Первое ТО, первую замену ГРМ я делал сам. У друга был гараж тогда, и в этом гараже под его присмотром я это делал. И вот помню, это была большая труба, воротки такие, знаете, буквально на ладан дышат. И этот болт открутился с таким щелчком, как выстрел. Я думал, что он поломался. Нет, он просто взял и отошел, открутился. И, тогда был гараж, инструмент, а тут я на улице, понимаете, в общественной яме. В конце концов, решился. Попробовал сначала, как вы советовали, на 5-ю передачу поставить, только у меня не было в тот момент, кто бы мне помогал, и давил на тормоз, поэтому я поставил на ручник и пытался на 5-й передаче открутить болт шкива коленвала, и ничего не получилось. Тогда я обратился к тому методу, которым я и первый раз откручивал, и в принципе в книжке он написан. Это вот с помощью вот такого приспособления. Это ремень от кондиционера, он более длинный, стяжка здесь зажат, одевается на шкив и цепляется за кондиционер. Перегибается, и он намертво зажимает шкив. И в общем я открутил этот болт, добрался туда. Дальше, поскольку я уже матерый переклейщик поддонов, помните, я в прошлом видео сказал, что Victor Reinz, свежий герметик, и мне его уже будет легче снять. Как бы не так. Victor Reinz, судя по всему, это вообще не герметик, а клей какой-то. Настолько он намертво приклеил этот поддон мой, что я намучился его отдирать. А я еще оказался неподготовленный. То есть был бы у меня какой-то инструмент, мне кажется, чтобы хорошо подошел бы какой-то шпатель такой гибкий, который бы я специально бы заточил, который можно было бы немножечко скруглить, чтобы он там никаких задиров не оставлял. И этим шпателечком так хорошенько там пройтись. Я даже думал, что может быть струна, знаете, которая стекла вырезают. Может быть такая струна бы пригодилась. Но у меня не было ни шпателя, ни струны, ничего. У меня был нож. И пришлось ножом его как-то подрывать. В общем, подрывать удалось. К счастью, не сильно там согнуть и испортить. Но потом действие номер 2. Очистка этого герметика. Очиститель, к сожалению, не помог так, как мне хотелось бы. Наверное, я слишком толстый слой пытался очистить этим очистителем. Но в итоге я все очистил, и очиститель окончательно мне снял краску на этом бортике. Я посмотрел, что, не дай бог, думаю, вот какая-то капелька этого очистителя попадет куда-то внутрь, куда я не увижу. Поднимет там пузырьком эту краску, а я ее не увижу. И она потом пойдет мне все забивать, эта краска. Немножко страшно, но вот понимаете. Ремонт на улице. Дальше я себе купил новый болт для того, чтобы настоящий митсубишевский болт. И думаю, знаете, а так вот, чтобы не подделка. Вот точно так же, как вы покупаете запчасти, тоже волнуюсь, потому что такая вещь обрежет и все. Я его взвесил, сравнил вес с настоящим болтом. В общем, оказался одинаковый. Отлегло от души. Потом, когда выкрутил, приложил вот так болты друг на друга. Вроде бы у старого резьба не потянута. Но я все равно рисковать не стал. В общем, поддон я снял и полез в маслонасос. Снял эту плиту масляного насоса. И первым делом я же хотел колечко посмотреть. И вот это колечко. Все-таки оно было задубевшее. Все-таки его 100% надо было менять. Оно текло. И 2 сервиса, которым заплачены деньги. Без торга, без претензий, без всего. Просто посмотри глазами своими, ты же профессионал, и увидь это. Я-то вижу, понимаете, я не профессионал, и то я вижу. В общем. И мне потом в комментариях люди пишут, что
Ну, что типа это я такой придирчивый. Ну, блин, что это не рукожопость. Это не рукожопость. Нет, это не рукожопость. Хорошо. И насос этот тоже стоял на герметике. Кое-кто в комментариях пишет, что какие герметики должны быть прокладкой. Ребята, вот схема японская. И на этой схеме вы видите вот эти тюбики. Я их специально ввел красным кружочком. Этот тюбик обозначает, что вместо прокладки используется герметик. Герметик, вот все, что я использую, я артикулы в описаниях покажу. Это герметик Victor Heinz. Это не тот, который не застывающий герметик. Это нормальный, тот, который застывающий. В общем, как я и говорил, в этот раз я решил попробовать герметик Corteca Evo 300. Посмотрим, как будет он себя вести. В общем, я снял масляный насос и, думаю, сниму, заодно поменяю сальник коленвала. Вот старый сальник коленвала. И знаете, что это за сальник? Это сальник NOK. Хотя я это японская контора. Хотя я давал на первый сервис сальник L-Ring, вот, но никто его так и не поменял. Зато коленвал, торец коленвала был покоснутый. И когда я одевал сальник, мне пришлось сделать такой презервативчик из пленки, для того, чтобы по пленке туда надеть сальник, а потом эту пленку вытащить, чтобы не царапнуть кромку сальника. Вот такая история. Да, и колечко же я тоже заказал оригинальное митсубишевское. Приходит колечко, но я-то хотел, знаете, вот такую вот увидеть митсубишевскую наклейку, а там просто пакетик и маркером написано. Мы тоже отправляем оригинальные запчасти, вот бывают какие-то там мерседесовские втулки, стабилизатор, которые без упаковки, без всего. И люди волнуются такие, а где упаковка? И я такой тоже с этим колечком. Ну, понимаете, это сколько надо залезть, а колечко вдруг окажется не оригинальное. Ну, продавец меня заверил, говорит, что они бывают упаковки по 2 колечка и больше. Я знаю, что такое бывает, и поэтому мне просто попалась такая, без наклейки. На всякий случай я взял это колечко, бросил его в масло поставил на плитку и 2 дня варил его при температуре градусов 70, оно у меня лежало. Я посмотрел, изменит оно размеры или нет. Оно размеры не изменило, из этого сделал вывод, что колечко сгодится. В общем, поставил я все это, и все. И как бы течь прошла. Течь прошла, но есть одно, как говорится, но. Я все это собрал на герметик. Долго я возился, где-то закончил в 10 вечера. И уже, знаете, уставший, когда все это делаешь, усталость дает, притупляется внимание, бдительность и все такое. Я все это собрал и оставил сохнуть. На следующий день мне машина была не нужна, и я где-то аж после обеда залил туда масло. Ну а какое масло заливаю? У меня есть всякие остатки всяких масел. Я понимаю, что сейчас я буду заливать, сливать, если что-то не получится. Ничего дорогого я туда лить пока что не хочу. И в этот раз я решил чего-то залить масло 5В30. Думаю, пусть оно там получше промоет. Залил это масло. И в этот раз я решил не заполнять масляный фильтр. Вы знаете, есть такой холивар. Заполнять масляный фильтр или нет. Те, которые говорят, что масляный фильтр надо заполнять, у них аргумент такой, чтобы двигатель как можно меньше работал без масла. Потому что, чтобы масляному фильтру заполниться, надо какое-то время. А все это время будет двигатель на сухую крутиться. Те, которые говорят, что не надо заполнять, производитель, кстати, не говорит, что надо заполнять. Они аргументируют следующим, что когда у вас все масло вытекло, и вы накрутили масляный фильтр, вот у вас магистраль, заборная сетка, насос засасывает масло, а перед насосом как бы воздушная пробка. И он эту воздушную пробку должен куда-то вытолкнуть. И вот вроде как эта воздушная пробка, она должна пройти сквозь фильтр, где-то там пузырьками какими-то выйти этот воздух. Так вот, если фильтр будет заполнен маслом, воздуху будет плохо через него проходить. Вот такая теория. И я раньше всегда заливал фильтр, в этот раз решил не заливать. И вот так вот я все это дело залил масло. Да, еще подошел Серега такой и спрашивает, ну что, говорит, починили машину?
А я еще думаю, слушай, говорю, думаю так про себя. Серега, у тебя рука легкая или тяжелая? И вот что-то мне так, знаете, как-то вот это все он так спросил. Я говорю, ну сейчас и посмотрим. Завожу двигатель и слышу такой цокот. Довольно громкий и неприятный. Ну, думаю, ладно, оно же там прокачается, лампочка погасла, а оно такое цокает. Ну, дальше цокот стал потише, но остался. Обычно такого не было. А тут этот цокот остался. И прямо, знаете, цокот такой, прям стучок. Я такой расстроился, думаю, Значит, знаете, мысли такие лезут, вкладыши провернула там и еще что-нибудь. Мы же люди неопытные. В общем, выключил я двигатель. Серега пошел себе в туалет, а я взялся грустить. Мысли всякие лезут в голову, что, ну, думаю, во-первых, может, та краска где-то в поддоне приподнялась от этого очистителя и забила, и все. Может быть, герметик, какая-то колбаска где-то там отцепилась, отвалилась. Может быть, насос, когда он лежал. Ну, то, что в поддоне, оно же, понимаете, там масляная сетка, потом масляный фильтр, есть преграда. А ты, когда насос снял, эти же все каналы оголены, может быть, прям в канал какая-то соринка упала, какой-нибудь там редукционный клапан. В общем, ну, все что угодно. Соринка по каналам прошла куда-нибудь там в распредвал, застряла, какая-то шейка не получает масла. Вот такая вот, короче. Или просто уже износилось все, надо уже масло погуще. Может, это масло у меня вязкость потеряла, пока стояло. В общем, все что угодно. Я сразу я это масло слил. А тут как раз еще и щуп поломался, знаете, вот сразу. Нельзя достать, посмотреть уровень, сколько ты залил того масла. В общем, я слил 5В30, залил масло 10В40 погуще, завел, ну, так значительно стало потише. Но вы знаете, когда уже так напуганный, такой психосоматика, ты уже начинаешь эти стуки слышать во всем. Даже вот в любой работе двигателя тебе уже начинают мерещиться эти слухи, и все, что ты себе напридумывал, оно как бы остается в силе. Вот с такими грустными мыслями закончил я ремонт. Попробовал подключать топливные форсунки по одной. Думаю, что если вот форсунку отключу и стук пропадает, ну это, наверное, шатунные вкладыши. Какая-то такая вот фигня. Ну, в общем, пока что я остановился на мысли, что мне надо бы померить давление масла. Лампочка не горит, все нормально. Ну, думаю, может быть, оно где-то, если вязкость масла повлияла, то может быть недостаточно давления масла. Давление масла. Договорился я в понедельник созвониться. И, наверное, на вторник где-нибудь я подскочу, мернем давление масла. Поставил я на пробку поддона, налепил магнит. Пока покатаюсь, потом пробку откручу, посмотрю, наросло ли туда какой-то стружки. И уже в зависимости от этого, что там налипнет, уже дальше будем думать. Вот такая у меня эпопея с машиной. Надеюсь, что все разрешится. Потому что и еще осталось там в ней несколько объектов для работы. Первый, надо поменять шланг гидроусилителя. Ну, по вашим рекомендациям, я вроде бы нашел человека, который мне это сделает. Все-таки я считаю правильным найти мастера. Это стратегически правильным. Конечно, ты сам делаешь очень тщательно и все, но, во-первых, у тебя нет помещения, нет инструмента. У тебя есть аккуратность, это твоя машина, ну и все. Ну и ты тратишь время, конечно. Я написал, что у меня нет времени, поэтому решил сделать сам. Ну потому что езда по этим сервисам, понимаете, 2 дня машина просто стояла. Просто стояла. И никто ее не делал. И ты повлиять на это, ну, не можешь никак. Вот. Поэтому, конечно, быстрее, когда я за полдня от начала и до конца все сделаю. Если при этом не накосячу. Но знаете, если ты сам накосячил, это хоть так обидно, не так обидно, потому что ты накосячил, и ты никому за это не платил. И тебе не надо потом ездить и где-то еще разборки разбираться. Так вот, надо поменять шланг и надо перебрать суппорта, я планирую, задний и передний левый
передний правый я уже перебрал, и там была ржавчина, и думаю, что в левом переднем она там тоже будет, поэтому надо полностью их перебрать. И перемазать подшипники задних ступиц. Я их перемазал, понимаете, и я совершил ошибку. Когда я менял колодки ручника, они барабанные, то есть тормозные диски, а внутри барабанные тормозные колодки ручника. И вот я снимал тормозные диски, и там как бы интегрированный туда подшипник ступичный. Я снял сальник, и недостаточно смазки. Что я сделал? Я взял, у меня была туба, на ней написано «смазка для подшипников», и я ее туда нафигачил. Теперь, когда я про смазку знаю гораздо больше, чем тогда, я понимаю, что я сделал катастрофически неправильную вещь. Дело в том, что в подшипнике ступиц производитель, как правило, закладывает смазки с загустителем на основе полимочевины. У нее уникальные антиокислительные свойства, и смазка не портится с полимочевиной. Но у нее есть один минус. Она несовместима со всеми остальными смазками. Та смазка, которую я забил, обыкновенная литиевая смазка типа литола, только заграничная. Но суть такая же. Что там сейчас с этой смазкой происходит, одному только Богу известно. Но эту ситуацию надо обязательно исправить. Надо это все снять, вымыть всю смазку и заложить туда правильную смазку с загустителем на полимочевине и желательно с правильной вязкостью. Ну, это уже не проблема. Осталось теперь просто купить правильную смазку. Какая мне нужна смазка, я знаю. Ну, а я на этом прощаюсь. Я с огромным удовольствием прочитал комментарии к предыдущему видео. Все как бы с самых лучших побуждений решили поделиться опытом. Написать, какие они герметики используют. Как там вы это все делаете. Просто читаешь, ну и... Да, ваши комментарии, ребята, это тоже дополнение, большая база знаний. Тем более комментарии пишут, вижу, что люди, которые мастера, понимаете, мастера, ну, наверное, с большой буквы. Не вот эти халтурщики, а настоящие мастера. Вот, поэтому спасибо вам за комменты. Я думаю, все их читают. И мне всегда приятно, что на моем канале, вот, наверное, самые лучшие комментарии. Все, ребятки, вашим машинкам бегать не ломаться. Надеюсь, следующее видео уже будет про запчасти. Лично вам всего самого хорошего.